Всем добрый день, мы с вами едем на дневной обзор на улицу Социалистическую, там где-то я поставлю машину, ну и пройдемся к морю, естественно. А обзор я тут начал несколько пораньше, только с одной целью, дабы показать вам температуру воздуха. Термометр морской для воды, я имею в виду, я не брал с собой, что-то забыл. Вот. Но в машине есть свой, поэтому воздух мы с вами вычислим легко, температуру воздуха. Плюс 18. Я еще сравнительно недавно видел циферку плюс 19, но по факту сейчас вот как бы вот так. Так, девушка, ну что вы так встали, юноша? Встали, как-то непонятно. Заворачиваем на улицу Социалистическую. Даже есть еще в магазине продукты, подают одежду. В русском застолье играет музыка, не знаю, работает она или нет. Кто-то недавно спрашивал, где сейчас можно приобрести сувенир. Так вот, ребят, на Социалистической еще 2-3 киосочка, да, и трудятся в полном, как говорится, объеме. Ну, я припарковался. Беру с собой телефон, ключи от машины. Жика не беру, ветер сегодня сильный. Я знаю. И мы идем смотреть на море. Если честно, то я уже море с утра смотрю. Вертолетик полетел, судя по всему, военный. Я только что с одного моря на другое. Но традицию пока никто не отменял. И уж что-что, дневной обзор, наверное, отменять я не буду в любом случае. Утренний еще можно посмотреть, подумать. А дневной нет. Купаться я не буду. Как видите, вон дамы идут в куртках с рюкзаками. Такой вот походной одежде. Ну, скажу вам по секрету, я сейчас гулял. Я рассказал вам по секрету, что я гулял по морям. И мне вот, честно говоря, жарко. Я уже весь, так сказать, слегка мокрый даже. Лазил везде. Снимал вам ролики, естественно. Но вы увидите их уже не сегодня, наверное, завтра, может быть, какой-то даже послезавтра. Так как у меня уже там кое-что для вас припасено, да еще и адлерские вот эти вот все, которые дорогой сегодня все выложил. Ну и для моих подписчиков на другом канале есть печальная новость. Я все, что снимал, интересное, прикольно, мне самому нравилось. Про Италию в том числе. Я нечаянно все похерил. Как-то так думал, что я уже обработал, сохранил, а по факту не обработал и не сохранил. Только маленькая часть осталась, да и все. Ну ее выложим, что есть. Вот, приглашают на экскурсии. Я только, можно сказать, с Абхазии, с водопадов. Но водопады сейчас есть на что посмотреть, хотя вы еще увидите ролики про реку. С рекой опять не все так гладко, белое и пушисто. Все будет, но потом завтра, послезавтра по мере, так сказать, возможностей. Ну что, идемте к морю, даже можно сказать, зайдем в море. Зайдем, не побоюсь этого слова. Вот тот маленький причал на Гренаде. Люди есть, но вот буквально, как сказать, метров 15-20 как минимум между людьми. Шторм, мне кажется, немножечко усиливается, но это штормом назвать сложно. Но волнение и сильный ветер присутствует. Идемте, оттуда будет все лучше видно. Ну а людей по факту практически нет. Как на всех пляжах, если честно. Все по домам. Вот мне очень интересно сравнить температуру воздуха у меня в машине, что показывает, и термометр, который я спрятал дома в тени. Главное не забыть. Так, причал Гренада, проход запрещен. Техническая зона, все запрещено, но всегда все сюда проходят, и рыбу ловят, и ныряют. Что-то запрещено. Но хотя тут есть опасности, ребят. Если уж быть откровенным, то где-то тут внизу бетонные столбики с арматурой торчат. Так что прежде чем нырять, изучите дно. Не ныряйте, где попало. Это касается, наверное, всех водоемов
не только Черного моря. Красота! Сильный ветер, облака, но у меня такое впечатление, что к вечеру солнышко все-таки появится, так как ветер у нас со стороны Сочи, и они все вот эти вот облака сдувают в сторону Туапсе. Вода прям снизу через эти арматурины пробивает. Цвет воды обалденно бирюзово красивый. Я опять намочил ноги лошадами Кантары. Блин, у меня эти кроссовки каждый день страдают. Каждый день они попадают в воду. Смотрите, раз уже промок. Вот такой вот наше море-океан сегодня. Красиво бирюзовое, но слегка волнуется. И непрозрачное. Осень все-таки, осень, товарищи. Вот видели, как из-под арматуры пробивала вода? Вот так и я попал. Сейчас, если дождаться волны, то вот она ударится в бетонный блок. И красивые брызги получатся. Приблизительно такая же процедура происходит у нас на Фламинго. Там, как вы знаете, больше арматуры. Ой, арматура с бетонных блоков. Поэтому, когда там вода бьется, то много красивых всяких брызгов. Так и здесь. Так это меня добьет. Ну а я потихонечку отправляюсь домой. Все. Теперь точно осень. Нет, я, конечно, понимаю, что как только выйдет солнышко и будет нормальный такой безветренный денек, ну или хотя бы со слабым ветром, нифига себе, чайка арбуз точит, то народ выйдет на улицу, будет загорать. Но не сегодня. Да ладно, я ее спугнул, она ушла. Арбуз остался. Ладно, не будем мешать кушать чайке. И отправимся домой. Набережная, в принципе, пустая практически вся. Ветер всех распугал. Если бы не было ветра, я думаю, было бы народу побольше. Но так как ветер, тут чё ходить себе уши морозить-то? Это я вот могу. Но думаю, ближе к вечеру солнце появится. И у нас будет хороший закат. Вот. Ну, на этом вам всем до свидания. До новых встреч в эфире. Привет вот с набережной, центральной набережной поселка Лазырская, пляжа Лазурный. И немножечко Горенады.